Молиться, благословить нас, деяким і кенуючись. Якими кінуючись? Моліться, будь ласка, благословіть нас, благословіть їжу. Діти відійдіть, бо там щось А ні, ні, все нормально. Друзі, ми будемо просити благословення Бога. нас, Будемо прославляти, кохати, ювати. Кріпове серце, повернемо до нього. Це буде зараз і... до нього. Песне батько, Господі, Ти дарував нам цей день, дарував цей час, Господи. ми можемо зібратися для того, прославляти тебе. Слава тобі, Господі, за те, що ти, Господі, всі деталі дав. Дякуємо Тобі, Господі, за юру, благослови, Господі, цього брата. І він був дійсно рабом Твоїм, серці і завжди усюди. Ми просимо, Господі, і сьогодні ми будемо друг з другом спілкуватися і з тобою також. Ми також, Господі, будемо розбирати слово Твоє, ми просимо Твоєго, Ми будемо мати їжу, Господі. И, и хочется, все, чтобы весь этот час был на, на Тебе, Лишь на Тебе, И слава лишь, что Господи, Аминь. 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 И давайте я спою. Яр, и давай кресть, Давайте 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 Стрелку полочку. Сейчас, сейчас, сейчас. Танка, <плес> я <свес> не <свес> Jesus é o melhor amigo Jesus é o melhor amigo Jesus é А я не спасиде, підпівляєшого, вірний тут не шиде, я любов твоєю жиною вона, моє серце гріє, щиро спасе тебе, я люблю тебе самі я люблю. Маєш і підкріпляє, та й полине потяг тобі, за щедроти і вічну милі, Ісус, не спасите в душі, Ти щастя, моєї раді, і радіць. я любою твоєю живу, і вона моє серце віє, і розпаси тебе, я люблю. Тебе не замінить, я любою твоєю живо, і вона моє серце гріє, не... чи розповсе тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить. Ти прогнулись, ну що такое? Головне, щоб ти не прогнувся. Отлічно! Казаться! Да да что, что, не нормально. по а а Да нет, не могу. И вы шутите. У меня у нас теперь ребенок. 16-11 подряд. А даю! Так, я прошу туда и Мон, привет, да, Оля! Молодец! Влад! Влад Розревич! Одной рукой! Катя! Катя! <существует> Оля! Оля! Оля!

Olé! що він прийняв мене до святих тих ага. країн, з чого я скажу так розумію. Нет? Я попросил, это попросил, заранее, да, да, да. Да. да, спасибо, да. Вот это и есть наши взаимоотношения, которые должны быть Богом, должны быть друг с другом. Друзья, я просто сейчас попрошу, чтобы Женя прочитал то, что обещано Богом, тем людям, которые имеют его страх. Какие категории вы относитесь, вы определяете сами себя по острову, по острову, по острову. Сейчас он прочитает, и вы можете загибать пальцы у себя на руках, и что бы вы хотели из того, что Бог обещает коящимся Его. Кого-то возникнут какие-то возражения вот из этого списка, из того, что Бог пообещал людям, которые в сердце своем имеют страх? Да, вы тоже народу народом Держите так микрофон, иначе вас уйдут. Главное ошибаться. Уже начали. Итак, здесь достаточно большой список тех, обетований, которые Бог дал человеку, которые имеют в сердце своем страх Божий. И с первого долгая жизнь обещается в Псалом 33, 13 стих. Я, наверное, не буду перечислять все сноски, потому что их здесь достаточно много. Но я думаю, каждый из нас может обратить и на себя внимание и сказать, что действительно эти все обетования, они сбываются в нашей жизни. Бог обещал хорошее питание. Это Псалом 110, 5 стих и Псалом 39, 19. Гарантия от нищеты. 33 Псалом 9 стих. Что он всегда будет доволен. Ну, это человек, имеющий страх Божий. Защита от зла. Притчи 14, 26, 16, 6 и 19, 23. Исполнение желаний. как сказать, желания наши должны совпадать с волей Божьей. Да? Он будет иметь множество потомков, сказано в Псалме 111, 2 стих. Он обещал землю, Псалом 24, -й, 13 -й стих, что потомки его будут благословенны, 111, Псалом 2 стих. Что Господь будет указывать ему путь, книга Экклезиаста, 8, глава, 12 стих. Милость Господня от века и до века, Псалом 102, 13, 17 стихи. Благословение от Господа, Псалом 113. И множество благ, что Бог слышит нас, что Бог видит нас, что ангелы защищают Его. Он обещает открытие тайн Божьих, душу Его, Отличие истинного христианина от ложного. Самый важный аспект, о котором мы говорим, страх Господень да, отличие в чем? Истинный христианин боится Бога. Аминь. Или нет? Да. Истинный христианин боится Бога. В Иеремии 32 глава. Давайте Юра, почитай, пожалуйста. Иеремия 32 глава, 39, 40 стих. И дам им одно сердце и один путь Чтобы боялись о меня во все дни жизни Ко благу своему и благу детей своих после них И заключу с ними вечный завет По которому я не отвращаюсь от них Чтобы благотворить им И страх мой вложу в сердца их чтобы они не отступали от меня. Прекрасные стихи. То есть человеку, заключившему с Богом новый завет, Бог дает что? Страх. Новое сердце, да, новое сердце, которое вкладывает страх Божий. Да, таким образом, о чем это говорит? Наличие страха Божьего в сердце человека является одним из главных признаков рождения свыше. Откуда ты можешь знать, что человек рожден свыше, он боится Бога? Он боится Бога. Потому что он влаживает страх, для чего он говорит в 39, 39 Чтобы боялись Бога во все дни своей жизни. Да? Исайя 33 глава 5 и 6 стих. Там дается Одна сторона, да, говорится о том, что, что это для нас. Если мы имеем этот страх от Бога, мы рождены свыше, то, писание говорит, 33, 5, 6. Так плакал мне все твои дела Я хочу прославить, Что петь тебе есть десять тысяч причин душа Богу Справедливость, да, ты хочешь молоко и пыль, а? да? Да. Ходи, да. давай. Узнай ему, да. как никогда, Сколь душа, Благослови Господа. И когда мои силы ссякнут На закате дней, когда время придет, душа моя тебя да будет славить. Больше, чем даже десять тысяч слав. Звезды горят вдали, лучик сияет. Галя, заря и И я, как царинка, В мире прекрасных звезд Вижу тропинку, Где шел сам Христос. И я, как царинка, где шел сам Христос, гожу я тревожно, сердце стучит в груди, каждому можно этой тропой идти, скорбями услана, хода другого нет, Господа раны оставили след. Армяне, Руслана, хода другого нет. Господа раны оставили вслед. Тропинка, тропинка, где-то сначала есть. Первым спаситель. Что бы не стало спасти свой народ, и тяжесть гибала, все же он шел вперед, во что бы не стало спасти свой народ, привали больно дверских слов, про. Больно дымился, сколько страдал за нас, Вечно погибших, от гибели спас. Гарпо... Ой, упал чего? Вот то что такое скамейка. Подождите, я сама. Она перевернулась из-за моего веса. Зовет, зовет свою обитель, Государь мой Бог. Оно узко. Идите <соспит> все к нему, придите, те, кто идет. чаши ваших слез. Кто тут? Приходите Больше. с верой и без ропота а. на святой все, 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 все. Принесите да, на машине назад. Богу ваши хлопоты, принесите чаши ваших слез. Приходите с верой и без робота на святой, на каменный утес. Зовет, зовет свои творения, государь. Я не верю,

Виноградник молодой Будем труд совершая в мире Божьи лозы нас Чтобы сад Господень шире На земле раскрыть как прекрасен, чудесен, как прекрасен, прекрасен как чудесен, как, как прекрасен, чудесен, как чудесен, виноградник молодой. Будем птицы лизнукать, Собираю, буду Бога прославлять, За Бога урожая, За дары заблакиваю.